Всем привет, с вами Коньков Арсений, и сегодня мы будем делать Майнкрафт. Так. Сегодня мы будем делать вот такую, то есть вот такой, камин, такой камин в Майнкрафте. Это мое не первое будет механическое изобретение, но ладно. Так. Ставим, нет, прежде чем это делать, так. Два блока здесь, отступаем один блок и два блока здесь. Дальше три таких выемки, липкий поршень, адский камень. Дальше что делаем? Ставим рычаг, спускаемся на блок, переходим назад и ставим здесь кирпичи. Дальше забыл это сделать. Поверх липкого поршня ставим раздатчик. Дальше что делаем? Где адский камень, ставим делаем вот так, да. Дальше берем красную пыль и проводим ее вот так. Мы же не можем вот так сделать и поставить на раздатчик, потому что включается сама это. Вы поняли. Так что упираемся на блок и ставим красную пыль. Итак, по сути, она уже работает. Но огонь не будет производиться, так как нету огненных шаров в нашем раздатчике. Перед тем как поставить огненный шар, я бы хотела сделать дизайн нашего камина. Вот так. Не будет. Постоянно получается, теперь не получается. Все. Вот так ставим. И вот здесь три блока. Открываем и вот так ставим. Вот здесь обрамление, там у вас трава может быть, у меня это пустыня. И вот так. Дальше оформляем дальше. Вот так. Железные прутья вот так. И самое то, что нам нужно. В раздатчик нужно положить огненных шаров. Нужно 9 огненных шаров. Желательно по 64. Так. Огненных шаров. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вот. 9 шаров по 60. 64. 9. В общем. Вот, да. Теперь камин будет работать. Но если вы ставите деревянный дом, например, из чего-нибудь вот такого, из дуба, то не забывайте чем-нибудь ограждать, потому что этот огонь может запросто сдобить этот блок, короче. У меня такое один раз уже было. Итак, представляю вам камин. Вот так. Жарко, прикольно и не очень-то и скучно этим камином. Так. Вот так редстоун горит. Все включено.